Всем привет, мои дорогие друзья, с вами снова я, Артем, и это уже очередная серия механизмов, и это уже 25-я серия, и к этой 25-й серии я придумал такой офигенный механизм, который называется камин. Камин в Minecraft 0.14.0. Что ж, также хочу извиниться за то, что я так редко выпускаю видео, но вот сами посудите, смотрите. Утром я делаю уроки, потом я иду в школу. После школы иду на плавание, а после плавания спать. И так каждый день. И я лишь, когда у меня есть небольшие промежутки времени, делаю для вас видео. Ну что ж, ладно. Давайте я покажу, собственно, как работает этот механизм. Называется камин. У этого камина есть 3 режима огня. То есть первый режим это слабенький. Второй режим это уже среднее тепло. А третий режим это уже, чтобы вся квартира, собственно, прогрелась. И мы это все можем, конечно же, потушить. Не думайте, что мы этого не можем сделать. Вот так вот все это, собственно, и тушится. Вот такой вот сегодня был у нас механизмик. И давайте, собственно, я покажу, как такое чудо-юдо строится. Я бы не сказал, что оно строится легко, но может для кого-то будет и легко. Ладно, давайте приступим. Берем любой блок, абсолютно любой, и делаем окантовочку нашего камина. Так, у меня там какая окантовочка была? Вот такая вот у меня была окантовочка. Вот таким вот образом. Все это выставляете вы вот так. Ну, в принципе, разницы нет. Далее сверху вы закрываете здесь вот так вот. А здесь вы ставите раздатчики. Вот такой вот стороной. Собственно, берете потом адский камень и заставляете его, где ваши раздатчики. Под вашими раздатчиками. Ребят, хочу сказать, что сейчас утро, и я ничего не понимаю абсолютно. Так что извиняйте меня. Ну что ж, ладно, давайте поехали дальше. Далее мы делаем вот такую стеночку, чтобы у нас было 3 режима. То есть здесь первый режим, поставим рычаг. Здесь первый режим. Так, главное делать промежутки между рычагами, вот как я. Это второй режим. И здесь у нас будет третий режим. Ну, а здесь я все, собственно, заставлю. Вот так вот. Вот что у нас пока что должно получиться. Далее мы от этих рычагов отводим редстоун. То есть от первого рычага, от второго и от третьего мы отводим редстоун. От первого мы можем провести вот так вот. Он будет работать. Да, он работает. От второго мы ведем уже вот так. Вот таким вот образом. Ко второму раздатчику. Вот так мы ведем. Вы можете сделать, я не знаю, там 4 режима, 5 режимов. Но тогда вам придется поставить повторители, чтобы продлить сигнал. Так, давайте я здесь поставлю повторитель. А то еще кончится сигнал. И все. Так. И проведу редстоун. И проведу дорожку из блоков. Вот так вот. Вот таким вот образом. В принципе, ребят, я не так немножко сделал. Смотрите, нужно было вот так вот сделать. Вот. Вот таким вот образом мы это все проводим. И, ну, далее, собственно, все соединяем это редстоуном. Так. Нет, сюда не надо редстоун ставить. Ребят, также я немножко тут приболел. Да, собственно, уже 2 марта. Поздравляю всех. Всех поздравляю с 23 февраля.
и с весной. В общем, да, ребят, теперь у нас, собственно, готовы 3 режима. Давайте мы положим сюда огниво. Сюда мы тоже ложим не лодку, а огниво. Сюда мы тоже ложим огниво. И сюда мы тоже ложим огниво. А точнее зажигалку. Что ж, проверяем, везде они. Да, они у меня везде разложены. Что ж, теперь давайте проверим, работают ли у нас, собственно, 3 режима. Сейчас я возьму бутылек воды. Вот, смотрите. Первый режим работает. Второй режим работает. Третий режим работает. Ну, пока что у нас нет кнопки с потушением водой. Я потушу это все водой с колбой. Так тоже, в принципе, можно делать. Что ж, и теперь давайте мы сделаем кнопочку, которая будет тушить наш камин. Именно кнопочка, ребят, ни рычаг, ни факел, именно кнопка. Ничего другого. Запомните. Так, кнопочку нужно сделать подальше, чтобы не задеть наши редстоун схемы. Вот, к примеру, здесь. Вот так. Далее под кнопочкой ставим красный камень. Проверяем, работает. Да, работает. Что ж, далее мы ведем вот так вот сюда редстоун. Смотрите, что нам нужно сделать дальше. Дальше мы над вашим камином, вот здесь вот, делаем вот такую вот штучку. Здесь делаем вот так, и ставим раздатчик вот так вот вниз. Ну, собственно, если хотите, все это закройте. Вот так. Что ж, пока что это все. Далее мы, то, что мы редстоун собирались проводить, мы его, собственно, ведем к нашему раздатчику. Давайте проведем. Так, это слишком далеко. Вот так вот. Так, давайте это 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Вот. Кстати, редстоун может длиться без повторителя. Редстоун сигнал может длиться без повторителя только на 15 кусочков редстоуна. Что ж, вот мы, в принципе, сделали. Но мы это сделали, это понятно. Но чтобы вода еще сама убиралась, нам нужно сделать вот такую вот штучку. Сюда мы делаем 3 блока. 3 блока. И здесь мы ставим повторители на полную, абсолютно на полную задержечку. Ну и далее, собственно, ведем уже к нашему раздатчику. Вот так вот. Идем к нашему раздатчику Redstone. Все, ребят, механизм готов. И давайте я его, собственно, протестирую, сколько я там снимаю. Так, сейчас я гляну, сколько я снимаю. 8 минут. Ну, давайте мы его протестируем, собственно. Так, у меня немножко залагало, все. Мы в этот раздатчик положим нашу водичку. И здесь все закроем полублоками из любого блока. Лучше закрывать полублоками, потому что забор сгорит. А так вода выльется. Что ж, давайте проверим. Первый режим огня работает. Второй работает. Третий работает. Потушение работает. То есть вы видите. Давайте я вам еще раз так продемонстрирую. То есть смотрите. Сейчас я весь огонь сюда залью. Так сказать. Нажму на кнопочку. Вода сама выливается и сама забирается. И как же это работает? То есть, смотрите, подается сигнал вот сюда, к этому раздатчику, без задержки. А потом повторители передают второй сигнал, который убирает эту воду. Ну что ж, вот такой вот у нас сегодня был механизмик.
Обязательно подписывайтесь на мой канал, оставляйте свои комментарии. С вами был Артем и коровка вон та вот. И всем до новых встреч. Пока.